1968 года Нижегородская школа номер 66 носит имя Юрия Алексеевича Гагарина. В то время она стала единственной школой в СССР, удостоенной имени первого космонавта. В школьном дворе по инициативе учеников установлен бюст Юрия Алексеевича, а в самой школе есть музей космонавтики, где хранятся реликвии и фотографии, привезенные ребятами из поездок по гагаринским местам. А совсем недавно, в 2008 году, это учебное заведение получило флаг который был на МКС 10 суток и 21 час, благодаря которому каждый ученик школы номер 66 имеет возможность соприкоснуться с предметом, побывавшим в космосе, и почувствовать себя причастным к нему. Этот вот перед вами очень ценный для нас экспонат. Это земля, даже написано земля с космотромом Байконур нам ее подарили и привезли специально просто с Байконур. Это земля с места старта. А вот это камень, видите, какой она оклавленная. Это камень тоже с места старта Гагарина при такой сильной температуре, когда поднимается ракета в воздух. Я пошел в школу 66 не случайно, потому что с детства увлекался космосом, любил смотреть на звезды и прочее. И мне для меня гордость учиться в такой школе, и я считаю, это вполне достойно для любого человека. А космос в наше время, пожалуй, занимает первую позицию, потому что э, все для остался космос. На подобном самолете э, учился летать сам Юрий Алексеевич Гагарин, только Як-18 это его модификация. Авиамодельный спорт, так же как авиация, э, играет очень огромную роль э, и в космонавтике, без авиации, космонавтики. Не существовало бы. С авиацией я, конечно, свою жизнь связать хочу. Даже больше, чем с космонавтикой, мне авиация интереснее. Ну, поэтому я вот и занимаюсь в авиамодельном модельном кружке. Но ну, это дает определенные навыки, определенные умения, знания. То, что потом облегчает. И обучение, и просто дорогу жизни дает. Но я хочу поступать на физические специальности. Если моя работа будет связана с космосом или, например, с авиацией тоже, мне было бы э, приятно работать в этой области. Я считаю космонастику одной из перспективнейших наук современности. Хочу стать инженером, горно промышленности. Но все знания, вот, много знаний нам дается в школе. На третьем этаже есть даже некоторые формулы. Первой космической скорости разработанной для Да Винчи чисто теоретически в год космонавтики я бы хотел пожелать всем более как бы серьезно относиться к данной науке. Это очень важно, и без нее не было бы ни телефонной связи, ничего другого. Патриотизм – это тогда, когда люди интересуются, знают истории этой истории, в том числе истории космонавтики. И для нас вот эта история космонавтики, может быть, не потому, что дети захотят стать космонавтами, а потому, что это достижение нашей страны. Вот мы в этом плане ребята воспитываем. Увлечение космонавтикой можно принести через всю жизнь и не обязательно быть конструктором или космонавтом. Главное стать настоящим человеком и патриотом своей страны. Так считает полковник ФСБ в отставке Владимир Викторович Жаринов, который долгие годы коллекционирует значки, посвященные советской и российской космонавтике. Их у него более 11 тысяч. Это его история космонавтики на Земле значки – это память и история освоения космонавтики именно в нашей стране давно-давно. Вот я их собираю для того, чтобы потом передать кому-то, может быть, музей, может быть, еще кому-то, чтобы дети следующего поколения вот по этим значкам, может быть, заинтересовались историей, захотели сами стать и космонавтами, и конструкторами космической техники. Вообще гордились нашей страной за то, что мы были первыми в космосе.